И всем здрасте, классные мастера, мадарасте. Сегодня мы будем играть в игру под названием Roblox. И это режим бабушка, или как он это называется, но потом я вам скажу, скажу. заходим на одну. Я чуть-чуть перед этим поиграл, так что уже знаю, что там надо делать более-менее. И это полная срака. Для того, чтобы вы поняли, покажу вам... Для того, чтобы вы тоже поняли, покажу вам историю. Поехали. Я буду ее пропускать. Девять вечера. Як ви можете змеи, тут є жажда, голод і енергія. Девять вечора. Мм, це уже есть. Бабулька садит. Хто це? Тут наша мама і я. Ну, мы. Что привело тебя сюда, моя дочь? Тика, мы видели, там, 40-летний мужик, но ничего страшного. Мама, я должен отправиться в э, деловую поездку. Пожа... Я должна отправиться в деловую поездку. Пожалуйста, позаботься о детях. Они провалили занятия в прошлый раз, поэтому убедись, что на этот раз они усердно учатся. Не волнуйся об этом. Как вы поняли, бабка у нас трохи с пробумбасами. Точнее, бабушка нормально, но когда она принимает таблетки, потом объясню, какие, пожалуйста, я кончу. Ну, короче. вот тут мы будем пис о, пи ой, писать. А, так. Первым делом у нас есть написано цели, и там написано, что нам надо сделать. Спуститесь вниз. Пополнить генератор. Выбирайте канистрочку. Отходы генератора. И перезаряжать. Перезаряжен. Теперь цель дайте бабушке лекарство И вот это самое конченое лекарство, из-за которого у нас стоит ненормальное. Ну, Но перед этим я вам советую сначала сходить на кухню, поесть, попить воды, приготовиться. Бо я один раз так проиграл из-за жажды. Так что предлагаю вам перед началом попить, все сделать. И советую вам на начале не лезть. все равно нет неограниченного времени. Uh, в смысле, пока бабушка не стала не нормально. Вы себе готовите хавчик, потом ставите на стол и хавайте. Все, не сюда. Теперь жажда, нам требовало пить воды. Стоп. А, все, я попал. Энергия, ну за просто вам треба не бегать и все. Энергия будет сама пополняться, не ошибаюсь. Вот и наша бабулька. Теперь, когда мы пополнили жажду и голод, можем ей давать все лекарства. Держи. Ты вы можешь вы можете смотреть телевизор, но, но, но обяз, обязательно Уч учись после этого. Чуть-чуть она упала и пришла обратно. Все, она пошла спать. Хм, это странно. Почему бабушка спит под лестницей? Она тоже за факт волнует, но ничего страшного. Посмотреть телевизор в цель. Внимание! Некоторые лекарства сделаны для... Тестирование в лаборатории были просрочены. Теперь они продаются в магазинах, в которых содержатся яды. Будьте осторожны: симптомы этого лекарства включают красный цвет глаз, удар человека головой в стену и другие странные действия. кстати, реально жуткий. И теперь после этого надо срочно наверх, ребят, срочно. Мы только мы сейчас зайдем свою... Ну, видите, сейчас она, короче, взбесится. И нам надо сюда учить урок. сейчас она повернется. Если что он попадет, что мы не учим урок, то нам, то нам хабело. Кто нам Бабушка какая? Проверка. Мне показалось, она Нам показывают, что треба делать, типа хавать, спать. А спать колы, я не понимаю. Треба всегда уроки учить или треба лягать спать? Да, я не знаю. Ну, короче, все, скипаем, мы уже поняли, что делать. Уже видите ночью. То пофиг, ладно, уже домой. Уже домой иду домой, блин. Получить урок еще трапа или нет? Не бегаем, не бегаем. Да что такое? Так. А что у нас случилось? Это энергия? Бабушка радуется. Скажите, что полноценное прохождение этого хора, давайте наберем пару лайков.